так приехали к нам англичане с голым торсом, с голосом. Вот так афишируют и рекламируют себя болельщики Англии, Великобритании. Ну ничего особенного, ничем не отличается от русского. Окей. Идиот, он меня обрызгал. Негодяй, англичанин. Обрызгал мой костюм пивом, а мне сейчас сниматься по Первому каналу. Ну вот так вот англичане приехали в Нижний Новгород абсолютно голым торсом и облили меня пивом. А сегодня корейцы Нижнего Новгорода, нижегородцы, на главной площади напротив драмтеатра будут поддерживать команду Панамы. Поэтому 20 часов перемещайтесь туда, напротив драмтеатра. Я Бадыркян, а вы? Вот меня узнали. Можно сфотографироваться, можно так. Ну вот так. А? Я великий Бадыркян, не знаете меня? Вы не знаете меня? Умри! Я знаменитый блогер,